металлике полно стоящих идей и в плане композиторства, и мелодические идеи интересные, присутствуют ритмические заморочки, и они звучат органично. Бас-гитаре здесь уделено меньше внимания, но тем не менее можно вспомнить крутые интрухи For Whom the Bell Tolls, My Friend of Misery, King Nothing. Инструменталки. Анестезию в наше время на стадионе уже все зрители хором поют. Орион. Call of Cthulhu. Я только относительно недавно узнал, что половина там сыграна на бас-гитаре из того, что я думал, что это гитара. Но как это сыграно в плане техники? Сыграно ужасно. И я сейчас говорю про то, как это пытаются играть начинающие. Подобное я слышу регулярно, когда ученики скидывают свою игру, записанную на телефон, перед нашим самым первым занятием. И люди слышат красивые нотки, но даже не пытаются выдержать длительности, задать этому какую-то цикличность. И мы еще не говорим о качестве частоты исполнения. И если человек занимается самостоятельно, это уже будет замечательно, что до него начнет доходить, что, может быть, не браться пока за такие красивые мелодии, а взять более рядовую басовую партию из репертуара и попробовать ее разложить. Ну и, к примеру, разбирает Intercedno. Партия вроде несложная, но чё-то кривовато. Пытается включить метроном. Думает, метроном сделает их ровными. Метроном никого не сделает ровным. Метроном — это всего лишь часы, по которым вы сверяете свои длительности, чтобы они укладывались у вас в темпе. Опять же, надо понимать, как правильно заниматься с метрономом. Если бы меня спросили, что самое важное для бас-гитариста, я бы сказал доля. Доля — это самое первое и самое важное, что, к сожалению, отсутствует у новых учеников. Ведь именно на долях должен строиться вами исполняемый ритм. И без этого вы, получается, длительности как бы играете приблизительно, на слух. В классике это, может быть, прокатит, в битовой музыке нету. В этом случае сразу просто забудьте про грув и кочевость. Вам надо сначала пройти базовые ритмические связки, с которыми я вижу на первых уроках поголовно у всех проблемы. Затем эти связки переложить на бас-гитару, разложить правильно с метрономом. И полученные навыки уже раскладывать на базовые грувы и подходящие рифы от простых к сложным. Я провел эту работу и сложил последовательно эти уроки с подробным разбором, с аудиопримерами, с заданиями в моем новом курсе «Основа басового грува». На этой неделе можно сделать предзаказ, он получится со скидкой, а на следующей неделе, когда начнутся уже продажи, цена уже будет выше. Так что, если интересно, вся информация о курсе под видео в описании и в первом комментарии. Когда мы занимаемся с кликом сопровождающим, с кликом на слабую восьмую, это, думаю, знакомый режим. 1, 2, 3, 4. Метроном сейчас не является опорой, а служит неким дополнением нашему музицированию. Именно в этот момент запускаются в нас очень важные процессы. Мы строим ритм относительно своих ощущаемых долей. А метроном служит таким ориентиром в темпе. И вот если мы из него не выезжаем, не вылетаем, то получается мы запускаем все эти процессы в строгом темпе. Вот на примере Intercedno. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Как-то так. Здесь ты начинаешь по-настоящему избавляться от загоняешь, замедляешь темп. Потому что стоит чуть-чуть ускориться или замедлиться, как клик начинает улетать из-под тебя. 3, 4. И все, уже пришли как бы в обычный режим. Конечно же, для такого клика обязательно, чтобы были натренированы внутренние
доли, именно вот это чувство. Ну и, конечно, для такой тренировки у вас должно быть натренировано ваше собственное ощущение долей. И у вас изначально должно получаться играть в привычном режиме, когда метроном стучит и воспринимается четвертными. 1, 2, 3, 4. Если не вылетаешь из такого темпа, если не приходится догонять метроном, то такие занятия с таким кликом, они уже становятся бесполезными. Дальше как бы не будет развития. Максимум просто повторить партию, просто поддержать форму. Я условно называю такой клик поводырь. Вы за него как будто как за ручку держитесь. Он за вас размещает доли, вы по нему играете ритм. Но в таком режиме сложно будет заметить, играете вы вперед или назад. С кликом на слабую долю и это заметить куда проще. И об этом всем подробно я говорю в моем курсе. Если вы чувствуете, что вот даже в обычном режиме метронома вы начинаете играть в догонялки вперед-назад и не можете нормально положить ритмическую фразу, то в этот же момент выключаете метроном, потому что огромная вероятность, что вы себе только вредите. Лучше не рассчитывать на то, что оно само как-то выровняется. В этом случае получается, что ваше долевое ощущение пока отсутствует. Даже вот обычные восьмые просчитывая доль, и все равно все сбивается. Ну а если встречается синкопа, вот что получается, и ритм, и доли просто терпят крушение. Дело в том, что новичок, как в принципе обычные слушатели, которые пытаются что-то смузицировать, слышат акцент и автоматически их восприятие пытается от этого построить доли. У музыканта нет. Музыкант понимает, что акценты могут звучать как и в сильную, так и на слабую долю. И особенно акцентирование на слабую долю. Оно может у нас восприниматься и со стороны, и другими инструментами. И также акцентирование на слабую долю. И мы должны играть тоже. Мы должны понимать, как оно раскладывается по сетке. Вот, к примеру, возьмем сейчас клик. Он будет стучать нам равномерно, а я своими хлопками буду задавать доли. И мы услышим, как клик будет каждый раз трансформироваться в разные длительности, в разные акценты. Вот, к примеру, как слушатель воспринимает, как новички воспринимают. Раз, два, три, четыре. Ну, максимум восьмым, да, представить. Три и четыре. Раз, два, три, че. А вот это уже задавание собственных долей. 3, 4. Раз, два катака, три катака, че катака. Триоли, к примеру. Раз, два, три, че. Раз, два, три, че. Раз катака, два катака, три катака, раз катака, два катака, три катака и так далее. И вот если получилось услышать именно те доли, которые я насчитываю, и если вы услышали, что сейчас равномерно вот эти удары, они меняли свой ритмический смысл, значит, вы услышали сейчас мое время, которое я задаю. То есть мои доли были убедительнее, чем клик. И вот это очень важное умение для музыканта. Я во многих уроках ритмические примеры показываю относительно счета ноги. Это и есть счет долей. Да, это вас изначально не избавит от ускорений, замедлений, но ведь сначала надо избавиться от ритмической скомканности и попробовать ритм разложить относительно своих равномерных долей. Да, пускай даже в медленном темпе. То есть играем синкопы и при этом
счет продолжает в нас работать. Именно важно ритм положить равномерно. И когда вы запомните такой вот ритмический мотив относительно долей, уже можно двигаться дальше. Очень часто эта начальная ступень не проработана от слова совсем. И вы хоть с метрономом, хоть с барабанами не уложите эту фразу. Запомнили, как ритмический мотив раскладывается на доли, и у вас появляется возможность уже нормально работать со всеми следующими этапами. Давайте я покажу вам маленький фрагмент Soul Джейсона Ньюстеда. Первично здесь его долевое ощущение, которое, понятное дело, уже наработано. И он даже в определенный момент начинает это прям транслировать, отсчитывает ногой, и видно, что на этом строится его ритм-партия. Но помните, с ужасной игры все начинали, и это нужно пройти. Главное, чтобы было желание расти и развиваться. Вдохновляйтесь и занимайтесь.